Добрый день, сегодня мы рассмотрим Tesla Well 252 MMA, однофазный сварочный инвертор для ручной дуговой сварки. Давайте сначала разберем комплектацию. У меня уже, как видите, она открыта, потому что я пользуюсь данным аппаратом уже около полугода. Ничего плохого о нем сказать не могу, только положительные эмоции остались. Итак, в комплект входит руководство по эксплуатации. Есть гарантийный сертификат. Также есть кабель массы 2 метра и кабель электроподжига по 2 метра. Вот они такие, они уже побывали в работе и поэтому немного затертые. Итак, приступим к самому главному, что мы сегодня решили рассмотреть. Это вот эта штука. Аппарат. Сам аппарат весом около 4 килограмм, довольно не тяжелый. Посмотрим, какие у него есть функции, что он может. Присутствует технология WRV, благодаря которой аппарат может работать на экстремально низком напряжении. Аппарат имеет индикаторы питания и перегрева. Также плавный регулятор величины сварочного тока. Вот мы можем регулировать, подстроить под себя, сколько кому нужно. Также существует функция горячий старт и антизалипание электрода. Сварка оснащена принудительной системой вентиляции и защиты от перегрева. Вот, примерно так она выглядит. Давайте вам красиво поставлю. Как я уже ранее сказал, что пользуюсь около полугода, ничего плохого о ней сказать не могу. Только хорошие отзывы, все лето проработал, ничего не случилось. Поэтому мой вам совет: берите, не пожалеете.